нас сегодня тепло, тепло, тепло. Знаете сколько? Почти 20 градусов на солнышке. Сегодня у нас какое, Таня? 26-е же, да? Мы сегодня с Таней как два желтых цыпленка на пару. Когда погода хорошая, есть настроение что-то одеть. А самое главное, знаете, я немного успокоился. Вот, может, это грех, чему я радуюсь, но я когда узнал наличие у себя язвы желудка, я даже как-то не то что обрадовался, а не могу назвать это чувство какое-то, ну, чувство, может, удовлетворения, или трудно описать это состояние. Одним словом, я хоть узнал то, что со мной происходит, потому что это длится состояние. Сейчас вам скажу, 16 февраля, сегодня 26 марта. Представляете, вот какой промежуток времени? Болел живот, низ живота, болел, ну, возле пупка, охватывало, ну, все, что можно. Болело все вместе, и желудок, и низ живота. То болит в левом боку, то болит в правом боку, то болит снова низ живота и спускается еще ниже. Так что вот как-то меньше всего думалось, что так что куда ты прячешься. Солнце в глазах. Понятно. Диета ужесточается. У Саши. У Тани, да, у Тани можно сало лопать, а мне можно только нюхать колбасу эту всю. Так что вот такие дела, вкратце. Такие новости. Боятся. Чайки всю еду перехватывают. Вот, голуби, видишь, здесь сидят. Вон. У них свой парапетик там. Вчера включил российские новости, смотрел нашествие чаек в Ростове-на-Дону. Старожилы говорят, такого еще не было. Но предполагают, что это временное явление, и они улетят дальше. Дальше на север, так сказали. Все, открылся сезон на самокатах, на гироскутерах. А я говорю, где-то должна мама гулять, а где, говорю, пойдем пройдемся. И вот затормозились возле скамеечки. Здрасте. Привет. Привет, привет. Вот самое далекое место, это вот там, скамейки, все. Дальше я уже не хожу. Ну или туда немножко к туалету. Ну, хорошо. Сегодня тепло, хорошо. Да, очень 20 хорошо. градусов у нас на термометре. Да, почти 20. Да. На солнце, правда. Но На солнце. на да. солнце не... Ну, в тени было 13. Ну, все равно хорошо. Хорошо, очень хорошо. Завтра еще теплее будет. Вспомнила я сегодня, когда ты позвонил мне, я думаю, есть ведь у меня книга о вкусной здоровой пище. Помнишь ты? Коричневая Её брала? такая, да. Бордовая. Или бордовая Большая, темная. огромная да. книга, да. И там в конце книги есть меню для всех заболеваний. Расписано И голову ломать не надо, что готовить. абсолютно все. Расписано. Там, допустим, завтрак, обед и все расписано. Диета такая, диета такая, диета такая. Так что Ну вот надо будет можете взять и даже, воспользоваться, да. можете даже идти. Потому что интернет Ты знаешь, где интернетом, она а стоит? А ключей у нас нет. Сейчас ключи. Зайдем, мы завтра в 1000 мелочей поедем. Землю надо купить для рассады, еще пакетик у меня один.
И зайдем, может, Сашу заберем. Ну все, это заболевание такое, что оно диета. Самое главное лекарство диета. Спокойствие. Во, уже у нас питание, мы питаемся без всякого Спокойствие. жареного. 100%. А вот на нервной почве вот это скорее. Никаких. Да. Никаких. Спокойствие. Спокойствие. А мы за все переживаем, за каждой мелочи, из-за котов. Да вообще, я так, Спокойствие. из-за всего. Из-за котов, из-за державу, из-за Да, то, что да. справки не присылают, и Да, за все, что угодно. За И всё, все что это на угодно. нервах вот человек. Совершенно Это не верно. только я про себя говорю, Да, про Сашу, про всех, да. про людей. Вот мы Про же всех, общаемся, Танюша, да, то же да. самое, нервничают, Да, переживают. да, да. Вот знаешь, сколько человек живет, и нет такого, чтобы жил от начала до конца. Тихо, спокойно. Есть, может, и единицы. Все переживают за что-то. Но это, может, те, которые вот где-то там далеко в тайге поселились. Но это нам так кажется, что они там, у них там свои заботы, свои Тоже проблемы. всего хватает. Сегодня зашел вот в больницу скорой помощи на Ленина, у нас в центре города. На входе сразу вот рассказываю, стоят, замеряют температуру, на каком-либо участке тела подносят там какой-то прибор специальный, Светится, да? мозги просвечивают. Бахилы, конечно же, надо одеть. Спрашивают, куда. Посетителей вряд ли туда просто так пускают. Я сразу сказал, в какой кабинет, для чего. Рассказали, как туда попасть. Идете туда, потом через лифт. Я говорю, а если я боюсь на лифт? Ну так, в шутку. Она говорит, все равно на лифт. Я говорю, я бы по лестнице поднялся, говорю, на 2-й этаж. Я вам говорю, идете туда прямо, доходите туда, садитесь на лифт. Такие лабиринты, но не в этом дело. Попал на 2-й этаж и смотрю, все ходят и друг друга спрашивают, где что, где вот. Медперсонал молодцы, все объясняют. Что хочу сказать, что бросилось в глаза, по-видимому, недавно делали ремонт. Потому что это сразу заметно. Все очень так, идеально. Не то, что чисто, а аж глаз режет. Чистота, Чистота идеальная, плюс ремонт. Очень приятно. Сидят там, ну, больные кто куда, на процедуры. Медперсонал там суетится. И, ну, вот такое впечатление осталось, что... да? Приятное. Самое что... главное прослушала. Какая больница? На Ленина скорая помощь. на Ленина. Да. Да, поняла. ну, Я ничего. когда в 37 лет, мне было 37 лет, я лежала там с радикулитом 3 недели. Тогда была идеальная чистота. Сейчас же видите, какие евроремонты, все по-современному. А тогда все простенько было. Так чистенько было. Очень чисто. Ну, чисто, Цветочки, чисто. полы. Я была Все там. это убиралось и утром, и вечером. Не просто покрашено там краской какой-то. Я Какой-то туда попала тоже первый раз, когда сердечный приступ был. Туда. Но условия, конечно, было переполнено все. И положили меня, даже не знаю, как это назвать, вот если носилки развернуть вот так и поставить на... Где было место, там и положили. Нет, я имею в виду, что какой-то это даже не топчан. Ну, а вот каталка что-то какая-то, вот, да. вот. И не я только одна, но все равно чистота везде, чистота, порядок, да. Кто мог там где-то, смотрю, в подсобном помещении, прямо на ковре, на полу, людей море, но всех принимали. Всех принимали. всех, да. А я, сейчас я вам расскажу. Лежал в центральной городской больнице. Это Настафеева, да, Таня? Правильно я назвал? Да. Стафеева, да, Да. улица. По какому поводу этот случай опустим? Ну, запомнился такой случай. Поступил мужчина, а у него, ну, там диагноз и с сердцем, Так, про диагноз не буду рассказывать, потому что я не помню. Я помню то, что выхожу я в коридор, ну, а он сидит там на стуле, телевизор смотрит и говорит,
Ничего, скоро и я в палату, меня определят. Вот мне дали тут место на этой каталке, говорит. Да, вот каталка, да. И с кем-то он разговаривает и смеется. Говорит, да вы еще пожалеете, что я это перейду к вам в палату. Ну, я остановился, там же скучно, делать нечего. Конечно. Уши навострил. Я говорю, а что будем жалеть? Он, вот увидите, все потом недовольны. Ну, а потом я с ним познакомился, как сейчас помню, звали его Сергей, он был где-то у меня старше, может, там лет на 10. И он говорит, я когда попадаю в палату, я храплю. Храплю так, что стены ходуном выходят. Так что, говорит, а вы что, не слышите, как я в коридоре храплю? И я говорю, да я не слышу, я так когда сплю, говорю, когда не сплю, то это не проблема. Я говорю, днем можно выспаться. Это, в принципе, не санаторий, не курорт какой-то. И он попадает к нам в палату. И что интересно, днем он спит, храпит, и ночью спит, храпит. Вот он читает днем, книга падает на грудь, и такой храп раздается. Проходит ночь. Ну, приходят все с завтрака, и мужики сидят на кроватях, кто лежит, кто сидит, и говорят, значит так, Сережа, делай, что хочешь. Сейчас придет врач, будет обход, просись куда хочешь. Потому что мы с тобой типа того жить не будем. Он все выслушал, так, ну, лежит, руки под голову, усмехается и говорит, а что вы бунтуете? Вам тут что, санаторий что ли? Говорит, это больница. Ну, говорит, убейте меня или что, говорит, задушите меня. Вот сейчас придет, говорит, это врач, зав. Отделением как раз, мы знали, она уже, ну, в этот день ходила. И говорит, вот ей все выскажите, то, что вы мне высказываете. Я, говорит, не против, я могу и в коридоре поспать. Если, говорит, вот кто, говорит, из вас наберется храбрости и сказать это все врачу? Зачем вы, говорит, меня обижаете вот, и выгоняете? А они его такими словами уже, ну, мужики есть мужики. Вплоть до того, что, говорит, ты как последний фашист, ты спать не даешь, да чтоб и там, и чтоб тебе там ни дна, ни покрышки, или как говорят там. Ну, обидно ему, да, это все выслушивать. Вот такие тоже ситуации. Ну, я тоже лежала, женщина пожилая была там. 5, что ли, человек нас лежали. Как она храпела, я вообще не спала вначале. Так же, как и ты. Ой, ну я молоденькая была, я ни с тем не ругалась, ничего. Ну так тихонечко лежала, мучилась, боль такая. Я только ей, и утром она просыпается, и вот целый день ля-ля-ля-ля, говорю, ну ее уж не помню, как звали, говорю, я вас очень прошу, я из-за вас, говорю, не сплю ночь. Понимаете, вот не могу, говорю, спать. Дайте мне днем поспать хоть пару часиков. Она все равно успокоится и опять ля-ля-ля-ля. Ну вот такая болтуха была. В смысле, языком? Ну, Языком не дает ночью ни храпит, днем спать, а днем ночью болтает, храпит, не дает а днем отдохнуть. болтает. И вот такая вот. Ну, что сделаешь? Ну, врачу тоже не дома, скажешь, да. вот не пожалуешься, скажешь, что Скажешь, не нравится, лечись дома. вот тут вот со мной лежит человек, и он болтает днем. Ну, рот не закроешь же. Так вот. именно. Вот какие воспоминания. Ну, тема такая. Да, тема такая. Вспоминайте, Красиво пишите. так тебе. Ну, что ты злишься, ну, красиво так. Он знает, что он у меня красавчик. И модный. Саша злится за камерой, Саша злится на нас. Что мы ему комплимент отвешиваем. Видит меня еще. Но боюсь, если я его крикну, он ее Галю. А Грей, Нет, знаете, просто кто это Грей? Это вот хаски. Это хаски порода. Сейчас Хаски, вот да. прямо вот Хаски. увидел собаку черную. Хаски. Этот пес живет во дворе, где мама живет. Вот он. Сейчас. Греюшка. Грей его зовут. Греюшка. Его знают все Грейка. дети во дворе и все дети на набережной. Это любимец всех детей, вот этот пес. Видите, он, что происходит? Пес, который со всеми дружит.
только сейчас заметил, что у Грея язык такого же цвета, как у мамы сумка. Розовый. Мама носит ему гостинцы какие-то. Короче, вот получил пайку. Такие кости он ест, грызет. Я покупаю ему кости, варю и даю. И не выходит, ждет, пока я отварю. Лезет, в сумку лезет. Проверяет. Вдруг там бомба, правда? Таможня. Да, таможня. Галина Степанович едет за границу, надо проверить сумку. Да, Грей? Ну, молодец, он хороший мальчик. Главное, что он добрый, что он не кидается на людей, ничего. Молодец, мой мальчик, да, хороший мальчик. Все, не лезь, сейчас побежим. Да, мой мальчик. Он у нас и лапу дает. И... Молодец. Вот уже и рыбаки повыходили к вечеру. Да, людей сегодня много. Для Бреста тепло и хорошо. Еще какой-то пес пришел. С самого этого видит ее. Да, да. Только аккуратно. Жуй. Это кошачий корм он Ну и ест. что, он все ест. Драники ест, все подряд, да? Все, кроме бананов. Бананы не ест. Он один раз попробовал, они у него на челюсти застряли, и больше он их не трогает. Да, мой мальчик, да, мой сладкий, да, да, да. Смотрю, уже почки начинают зеленушки, листочки пробиваться. Всем добрый день. Купили яблок себе, купили земли еще под рассаду. Купили еще сетку, позвонил маме, яблок отвез, возвращался. У нас тележка, и все хорошо, мы справляемся, погода отличная. Привет, привет. Я вспомнила молодость, смотрюсь в витрину. В витрину? Пока стою, делать нечего, думаю. Прихорошусь немножко. Ну что? Правильно. Я уже рассказал, что. А, все? Еще взяли книгу о вкусной и здоровой пище. Да, попользоваться. Там готовые меню, у кого проблемы с желудком, чтобы не искать в интернете, взяли у мамы попользоваться. Какую я землю покупаю для рассады? Почвогрунт называется. Грунт. Почва-грунт. Смотрите, мне понравилось. Я вот купила, мы купили мешок, пакет вот на 10 Это литров. уже второй мы покупаем. Второй. Она такая тяжеленькая, чувствует, что это земля на основе биогумуса. Это очень хорошо для рассады. Ну, чё, Витаминов много. пойдем, что-то я оделся, надо свитерок снять, жарко уже.